Куда пойду от Духа Твоего и от лица куда укроюсь? Везде ты есть, нет уголка того, куда бы смог я спрятать свою совесть. Зайду на небо, и на небе ты. Ты в преисподней каждого находишь, и север, юг, и дальний круг земли ты во мгновение ока все обходишь. И если б крылья взял я у зари, на край бы моря вдруг переселился, и там удержит мощь твоей руки, и там подержит мощная десница. А может, тьма закрыла под тебя, и ночь темнее, чем обычнее стала. Но пред тобою даже ночь светла, и ночь, как утро, светом засияла. Везде ты есть, повсюду только ты, и места нет, где ты не пребываешь. И если я решил, куда идти, в конце пути уже ты ожидаешь. Ты нигде не скроюсь от очей твоих, и чтоб ни сделал, все ты замечаешь. Еще ни слова на устах моих, а ты его ведь совершенно знаешь. Ты знаешь все, когда сажусь, встаю. Ты разумеешь сердце помышления. Я отдыхаю, еду или иду. Ты окружаешь каждое мгновение. И сзади ты, и спереди меня собой объемлешь, чудно ограждаешь. Тебя не видят бренные глаза, но все равно со мной ты пребываешь. Я спать ложусь, и ты тогда со мной. Даешь мне сон, а сам не спишь, не дремлешь. Как пробуждаюсь, все еще с тобой. Ты, если надо, жизнь мою изменишь. Ты все творишь, и внутренность мою ты сотворил так чудно и прекрасно. Я так устроен чудно, что уму понять порою трудно, неподвластно. Зародыш мой очами видел ты, когда я втайне был лишь созидаем. Ты назначаешь месяцы и дни, когда о том еще никто не знает. Соткал меня, когда в чреве был, образовал во глубине утробы и кости в моем теле разместил и сделал так, чтобы ходили ноги. Ты дал мне руки, уши и глаза, и все, что полагается, не больше. И в свою книгу дни все записал, где счет ведется очень точный. Ты дал уста, и в них ты речь вложил, чтобы с тобой я мог всегда общаться, чтобы тебя я славил и хвалил, делами рук твоих мог восхищаться. Как сладки помышления о тебе, возвышенный, числом не сосчитаешь. Меня ты учишь, видишь издали, и не один еще раз испытаешь. И если ты захочешь испытать, я пред тобой препятствовать не стану. Как хочешь ты со мной, так поступай. Ты причиняешь и врачуешь раны. Узнай меня, что я в себе ношу, и испытай, что в сердце, в помышлениях. Не на опасном ли пути стою? Мне дай твои святые откровения. Скажи мне все, о Господи, прошу, и то, что сам в себе не замечаю. Я от тебя сокрыться не могу. Ты все во всем, меня всего ты знаешь. Аминь.